И сегодня мы займемся реновацией туалета и установим в нем вот эту замечательную репродукцию. Только надо понять, куда лучше вешать нам. Мы проконсультировались с нашим специалистом внутри над горшком. Сразу же будет и приятнее сидеть. Лишний раз даже повод появится сходить в туалет. Вот так вот сюда гвоздь вбивай. Всегда подходим к делу ответственно и забиваем только самые лучшие, самые большие и самые качественные гвозди. Все, вы закончили? Тогда мы приступим к установке картины. Безусловно, с ней стало гораздо лучше. Еще. О! Все, наша работа закончена. Ну как, будете проверять вообще?